Шабала, пришла Шабала. Пришла досела, как квашня, к стакану тянется клешня. А вы чё бельмы-то выпучили, а? Чё бельмы выпучили? А, хотите, чтобы я вам погадала? Ну, знаете, сухая осина, так сказать, не горит без керосину. Знай, наливай, вот начинай. Ага. Кто за фляжки, говорится? Нет, это не из этой оперы. Значит так, у всякого праздника не без безобразника. Вот, кто виновен в том, что овен, никто не виновен. Поэтому не боись, не обижу, раскрывай уши, про судьбу слушай. Сейчас погадаем. Гадаем, гадаем, катаем, катаем. Кто по весне в ерме, тот баран, а не овен. Нече за собой тянуть всяку муть. Огонь кочерги не боится, ты дураков не бойся. Кто умеет веселиться, того горе боится. А весело коням, когда скачут по полям. Ха, вот и скачи, да ко мне в гости заскакивай. Желанный гость зову не ждет, а сам в кассу идет и билет скорей берет. Заходи. Посидим, так сказать, попоем. Да почаще вспоминай мой добрый совет. Будь проще, и люди с тобой оттянутся. О,